Почему колени трясутся? Почему на секунду не имеет сердце? Почему, когда вижу именно его, просто не выходит найти себе место? Сколько всего было тех, кто без меня и спать не мог. Каждый говорил мне то, что надо выбирать его, а я выбирала себе платье только для него, для которого на это просто наплевать и все. Каждая мама говорит, тебе не нужен бэдбой. Каждая мама говорит, ищите себе принца.